Мы находимся в Бразилии. Это маленький город Пирасунунга. Мы заехали в горы, в горный водопад, как бы это сказать, имени горы Сион. Вот так его можно назвать. Вот. И река, бурная такая река. Но меня, как жителя Краснодарского края, горная река, в общем-то, не удивляет. У нас такого добра тоже полно. Но водопад я вам сейчас покажу. А вот это как раз и есть водопад. But it's old, not old anymore.